В сердце Минска, на месте, где когда-то располагалось одно из крупнейших еврейских кладбищ Восточной Европы, сегодня создан уникальный мемориальный парк. Это место не только тихая обитель памяти, но и живая летопись ушедшей эпохи, когда еврейская община оставляла глубокий след в истории города. Прогуливаясь по аллеям парка, можно почувствовать важность памяти и скорби, отраженных в каждом надгробном камне. Здесь каждая надпись, каждая форма камня хранит историю целых поколений, семейных традиций, мечтаний и утрат. Мемориальный парк стал символом уважения к культуре и богатой духовной жизни, которая когда-то процветала в Минске. Это место напоминает нам о том, как важно чтить прошлое, сохраняя память о людях, чьи судьбы стали неотъемлемой частью исторического наследия. Каждый посетитель здесь словно прикасается к истории, которая говорит о стойкости духа, о любви к жизни и о трагедиях,